Всем привет! Вы на канале с Евгенией. И сегодня мы будем с вами алхимиками. Мы с вами поговорим о забытом овоще редька, черная редька, и приготовим с вами сироп против кашля. Очень жалко, что редька это не такой частый гость сейчас на дачах или на участках. Когда я была маленькая, и мы приезжали к бабушке в деревню, то там специальное место уделялось редьке. Мы тоже садили на даче редьки. Редька это очень прекрасный овощ. В 100 грамм редьки содержится всего 36 килокалорий. Она богата витаминами ПП, С, Е, В8, фосфор, магний, калий, натрий, микро-макроэлементы. И ее используют против очень многих болезней. Она обладает очень многими свойствами. Конечно, это можно все найти на просторах интернета. На Руси редьку не только ели в сыром виде, но и готовили из нее разные блюда. Например, очень популярна редька была в качестве блюда, в качестве ингредиента блюда тюри. Кушай, тюря, Яша, молочка-то нет? Где ж коровка наша? Увели мой свет, а барин для приплоду взял ее домой. Славно жить народу на Руси святой. Или редьку сушили, затем варили с пряностями в патоке и употребляли ее в пищу. А древние греки, например, включали этот корнеплод в подношение Аполлону во время празднования на алтаре этого божества. Можно было увидеть изображение 3 главных овощей того времени. Это редька, свеклы и моркови. Так редьку рисовали золотой, свеклу серебряной, а морковь оловянной. Вот какое место уделяли редьке. Ну а о лечебных свойствах редьки писал еще Гиппократ, считая, что редька – отличное средство от кашля и проблем с пищеварением. И редька упоминается в произведениях средневековой медико-ботанической поэзии. Кашель, трясущий нутро, хорошо унимается горьким, съедобным корнем ее, а растертое семя от редьки, если принять, и чему исцеляет нередко. Вот какие свойства у редьки. Итак, сейчас мы с вами приготовим сироп от кашля. Вам не надо ходить в магазин. Мы берем с вами силу у природы. И она действительно помогает. Потому что я помню, что мама моя делала нам, когда мы болели с братом, этот сироп. И он очень вкусный. Но вот первый, например, да, наливается, вот у меня маленькая редька, потому что у нас в Германии очень тяжело достать редьку, но вот в биомагазинах иногда она появляется, и она небольшая. Вот посмотрите, я налила воду и опустила хвостик, чтобы редька не завяла. Мы из нее убираем немножко сердцевиночку, и затем в эту сердцевиночку добавляем ложечку меда. Все. Добавили ложечку меда, поставили, и редька начинает отдавать свой сок в мед. И затем по чайной ложечкой мы его принимали. А вот следующее. Здесь воду мы наливать не будем. Посмотрите, я вычистила редьку полностью. Крышечку я оставила. И мы сейчас вот то, что я вытащила, вот эту мякоть, мы добавим сюда сахар. Но если вы берете сахар, то уже берете хороший сахар. Вот я беру тростниковый сахар.
У кого, конечно, диабет, тот будет брать сахар, который для диабетиков. У нас в Германии очень много такого сахара. Так, я вот смешала. Если вы обычный сахар возьмете, то у вас сок будет белым. А мы сейчас посмотрим. Вот я беру... забыла совсем. Как же сок будет выходить, да, в баночку. Посмотрите, мы сейчас проткнем дырочки. Только обязательно обратите внимание, чтобы эти дырочки были внутри, чтобы они не текли у вас... Не текли они у вас мимо баночки. Итак, мы протыкаем. Так. Сделаем пошире, чтобы у нас сок отдала редьки. А запах, вот ее горчичные масла, они выделяют запах на всю комнату. А какая редька вкусная в салате, когда вы ее потрете на терке, добавите морковки со сметанкой и соль обязательно, потому что так она будет не вкусная. Так, мы заполняем нашу редьку назад. И сейчас посмотрим, что у нас получится. Итак, как я люблю вот этот процесс. Хранить такой сок нужно в холодильнике. Обязательно в холодильнике. Конечно, было бы больше сока, если на терочке натереть, но, как вы знаете, что ложечкой я его вынула. И сейчас мы посмотрим, да? Какая она вкусная. Очень вкусная. Раньше редьку очень часто называли покаянным овощем. Оказывается, что вот именно редька становилась главным продуктом во время Великого Поста. Конечно, можно было есть и другие овощи, но, как я уже вам говорила, что к весне капуста и репа сильно прорастали. А вот редька, она оставалась тверденькая, и она не теряла всех своих свойств. Поэтому вот редьку ставили во главу угла. Конечно, кто держит диету, это прекрасный овощ. Но, опять же, давайте с вами... Вот, уже пошел процесс, уже начинает капать. Вот она, если вы видите, вот, сок пошел. Ну, конечно, не так быстро, но сок уже идет. Конечно, можно купить и в магазине сироп от кашля, но там много сахара, а это все-таки мы берем натуральные средства, которые действительно помогают. И не всегда у нас под рукой есть лекарство от кашля. А редька, если вы ее посадите, она у вас будет всегда. И из нее вы можете сделать прекрасный сок от кашля, принимать при бронхите, как и дети принимают, так и взрослые. Я надеюсь, что мои рекомендации вам помогут. И вы все-таки весной посадите на своем садовом участке или где вы живете редьку. И будьте здоровы!